Азербайджанец нанес смертельные удары ножом из-за замечания о парковке его автомобиля на тротуаре. Мужчина, это ваша машина? А почему сюда заехали? А? Просто... Как сообщают РусСМИ, на сделанное замечание парень стал возмущаться и в один момент ударил русского парня ножом в живот. Пострадавший скончался в больнице. Тем временем в России усилили преследование мигрантов после терактов в Крокус-Сити-Холле. Облавы фиксируют по всей стране. По данным правозащитников, только в марте 2024 года было зафиксировано 16 нападений по мотиву ненависти к людям неславянской внешности. В ряде российских регионов ввели ограничения на прием на работу мигрантов по 35 видам экономической деятельности. Иностранцев теперь запрещено нанимать на предприятия растениеводческой и животноводческой отраслей. Нельзя им заниматься производством продуктов питания, обеспечением электроэнергией, газом и паром, обработкой и утилизацией отходов, оптовой и розничной торговлей. Также не смогут мигранты работать в сфере образования и культуры.